Иннокентий Анинский. Ветер. Люблю его, когда сердит. Он поле ржи задернет флером, Иль нежным летом бороздит волну по розовым озерам. Когда грозит он кораблю, и паруса свивают жгутья, и шум зеленый я люблю, и облаков люблю лоскутья. Но мне милей в глуши садов тот ветер, теплый и игривый, что хлещет жгучую крапивой по шапкам розовым дедов.